я скажу, что эта тема очень актуальна очень правильно что мы ее подняли и в узком кругу я думаю мы исходя из нашей резолюции будем обсуждать более каком-то обширном варианте. хотелось бы поблагодарить за то что вы все-таки нас пригласили потому что хоть и депутаты но мы не бываем в курсе всех событий которые происходят и очень приятно то что вы нас замечаете и пытаетесь тоже как бы вот свою точку зрения вот именно то что вы обсудите донести нам. Конечно же, что касается нашего круглого стола, этой темы современные аспекты трудоустройства, я хотел бы, конечно же, отметить две линии. В первую очередь, это, наверное, конечно же, мы будем рассматривать линию со стороны студентов, трудоустройства, активных людей, которые присутствуют здесь. Вторая линия это касается непосредственно, наверное, предпринимателей, тех людей, которые обеспечивают трудоустройством, которые создают рабочие места, и, наверное, только в комплексе можно рассматривать эту проблему. Я скажу так, что если начать немножко с предпринимательской деятельности, я тоже представляю в Горсовете не только как депутат, у меня тоже есть предприятие, за мной есть тоже коллектив, и я, наверное, изнутри тоже знаю эту проблему, так уже, как она изначально идет. Я скажу так, что в 2010 году, наверное, все предприниматели, крупные предприятия ощутили кризис всемирный, который волной прошел по всем странам, и в том числе и Украину. И после этого, наверное, только вот, исходя из таких вот трудных условий, трудных ситуаций, предприниматели начали немножко по-другому относиться к трудоустройству молодежи, вот, подборку себе кадров, поскольку э, лишние трудовые места содержать очень трудно, очень накладно, поскольку доходы э, предприятия, соответственно, уменьшились. Конечно же... Э, много делается в этом направлении. Особенно вот э, предприятия стали более ужесточенно подбирать себе кадров. Э, определили определенные критерии, э, по которым вот именно человек э, должен подходить к ним. Э, сейчас мы знаем, что на данном этапе идет наоборот модернизация там, производства. То есть э, наоборот как бы идет более оптимизированная э, оптимизированный подход к трудоустройству и, соответственно, э, сокращается количество трудовых мест, но заработная плата за счет этого растет. Это как бы такая европейская практика. Вот, исходя из этого, еще же со старых времен у нас идет кадры решает все это наверное такая закона, законопроект, который был изначально создан, да и он идет по жизни. В первую очередь, конечно же, трудоустройство это зависит от предприятий. Как мы вот в городе, как мы в области будем создавать рабочие места, открывать новые организации, предприятия, соответственно, подборка кадров это первое, с чего начинается любая предпринимательская деятельность. Соответственно, заключаются, насколько я знаю, центры занятости заключают договора, заключают разные контракты с центром занятости, с теми же самыми предприятиями о уже подборке лучших студентов. То есть уже идет предложение, начиная от самого этапа университета, от вузов высших, уже предложение идет о трудоустройстве. То есть потом, соответственно, я думаю, что лучшие попадают на более достойные работы, те, что немножко там менее стараются, им надо пройти еще определенный путь. Вот. Что касается, конечно же, студентов, то эта тема очень актуальна, очень острая, она обсуждается не только например, там в наших кругах, она обсуждается и на областном уровне. Вот, насколько я знаю, сегодня утром уже губернатор Хаменко Черневской области принимал студентов лучших. Они тоже эту тему обсуждали и тоже определили какие-то аспекты дальнейшего развития этого направления. Вот. Что касается всеукраинском уровне государства, то там постоянно разрабатываются различные программы. И в рамках социальных инициатив президента Украины эта проблема очень остро оговаривается на всех министерствах, во всех уровнях. Вот. Что касается моего видения на данном этапе, то в первую очередь, конечно же, хотелось бы... Чтобы отмечались именно те студенты, которые проявляют активную э, позицию свою. То есть, и в учебном процессе, и в жизненном они ведь смотрят неординарно на вещи. То есть, они э, к чему-то стремятся. Они не прогуливают пары, они что-то пытаются совместить активную позицию студенческого, Видите, сразу улыбается. Больная тема, наверное. Те, которые прогуливают и учатся. Наверное, прогуливал свое время. Да, но это тоже не показалось. Потому что, как мы все знаем, то что после окончания университета, наверное, каждый студент начинает как бы новую свою активную деятельность, и она не всегда совпадает с теми знаниями, которые он получил в высшем учебном заведении. Вот, поэтому подход должен быть правильный в том числе, что в первую очередь хотелось бы говорить о тех э, студентах, о тех людях, которые стремятся трудоустроиться, которые стремятся что-то достичь, у которых нету, возможно, поддержки какой-то именно вот финансовой. Хотелось бы, чтобы именно вот таких людей государство отмечало, чтобы именно вот этих людей трудоустраивались по различным программам, которые разрабатываются, и чтобы эти э, действительно талантливые люди находили свое отражение своим вот этим годам, которые они э, занимаются в университетах, учатся, чем то, чтобы они дальше развивали и поднимали наш экономический уровень всего государства. Поскольку кадры решают все это золотые слова, и однозначно, если есть специалист, который... Даже пускай у него нет опыта работы, но сразу по человеку видно, что он схватывает все на лету, он стремится, и он буквально за полгода, за год он набирает опыта столько, что не каждый, например, человек, который проработал уже на предприятии больше 10 лет, может показать такие результаты, как делает этот, человек, этот студент, например, бывший. Вот. Поэтому вот именно вот этих людей хотелось бы как-то отмечать.